Всім привіт. Спека просто люта, світла нема. Графіків нормальних нема. Да, клас. Мене це все мало особисто. Як вас. Дивіться. Думала, раніше кину ефірчик, не було змоги, тому що нема світла, знову ж таки, нема зв'язку. Те, що мені люди тут накидали попитання, зараз швиденько по ним пройдемося. В першу чергу, підписуйтесь на канал, будь ласка, ставте мені лайки, подобайки, як зараз кажуть. І пишіть ваші коментарі. Обіцяну частину по містах, я зроблю обов'язково, я думаю, що на тижні не було змоги. Сьогодні у нас одне з найбільш актуальних питань, перше. По світлу, да? взагалі, як буде які зміни? Чи будуть вони на краще, чи стане гірше? Що взагалі буде з цим пеклом? Того, що так жити неможливо. Воно дуже сильно вже з'їбало всіх. Ось, мене особисто. Світло, покажіть, будь ласка. Попереду у нас в нас 3 август. Посмотрим. Август. Как будет зі світом ситуація? Духа ситуація со Светом. Черка мечей випадає. У нас карта дьявола. Знову ж таки, двійка мочів. Людина на кар... на картці нічого не бачить. Світла, дорогі мої глядачі, не буде. Добре. а Це буде якось дозовано. Це буде знову ж таки, як зараз, що люди без світла по 12 годин сидять, як довбойову, вибачте. Дивіться, карти натякають на те, що, в принципі, влітку. Чекати і думати про те, що буде щось краще. Ні. Пітірка пентаклів, карта Сонця. Ну все буде, все буде в такому стані, як зараз. В ніякому. П'ятірка Пентаклів, карта бідності. Тобто будемо максимально обмежені в електроенергії. Да. Особисто моя думка. Особисто моя думка, що можна якось щось змінити. Скоригувати, полагодити, дозовано зробити це світло, блін, по графіках, а не тоді, коли ви захочете включати його виключати. Для мене це так. Там мені карти показують, типу, що в нас проблема з нашою енергосистемою. Справді вона на суплях таліпається. Це правда ось. Це правда, да. Але все одно як не крутий, Варіанти і виходи з положення в нас також є того, що падає вісьмірка Пентаклів, аби тільки захотіти. Добре. Покажіть, будь ласка, все ж таки е, осінь. Давайте, да, вересень. От, от мене турбує. Я так далеко не дивлюся ніколи, ви ж знаєте, але ситуація зі світлом покращиться чи погіршиться. По одній зараз карті. кинемо, просто щоб розуміти. Вересень. Ситуація в Україні зі світлом покращиться чи погіршиться? Ну, Зараз на даний період часу мені карти показують десятка жезлів. До речі, пам'ятаєте, колись ми дивилися по місяцях і випала десятка жезлів на, на август випало. То есть самый сложный месяц будет у нас август. Я предполагаю, что связано все-таки еще с электроэнергией и с жарой. Потому что вот на сентябрь то же самое. Десятка жезлов, карта шутает у спинтакли. То есть... А ну секундочку, откройте, пожалуйста, мне. Мы сейчас не говорим про обстрелы, мы не говорим сейчас про наступление, про все остальное. Тут десятка жезлов выпала конкретно в контексте света электроэнергии, что будет тяжело. То есть улучшений пока я никаких не вижу. Надеюсь, что что-то поменяется еще за, за месяц. Будем этого очень сильно ждать. А, а покажите, пожалуйста, в ближайшее время вся спека у нас ПАД. Жара. Африканская жара. Вы знаете, есть надежда на то, что стать прохладнее должно. Вот. Не берусь говорить на то, на сколько градусов. Но прихладість стать должно 100% здесь. Ой, очень надеюсь на это, правда. Це ну, невозможно. Уже. Давайте спитаем про електроенергію. А чого така ситуація? Тобто, чого вони довбуть нас цією електроенергією? не, не можна якось на ситуацію вплинути, якось щось змінити? Росіян- росіянами зрозуміло, окей. Наші. Чого вони нас добуть з цією електроенергією? Чого? Навіщо це все взагалі, блін, робити? Для чого? Ми економимо. От четверка пентаклі про карту, карта собственності пожезла впадать. Ми економимо. Пятерка жезлов, да, вот тройка кубков. То есть карты показывают то, что мы не можем. Ну, опять-таки, это глазами тех, кто выключает свет. Мы не можем позволить себе достаточное количество электроэнергии. Потому что мы экономим. Так на себе экономьте в первую очередь. Чего же вы на себе не экономите? Замечательный ответ. Супер. Мы экономим, да. Да. Ну, вот карта звезды. Просвет восьмерка мечей и четверка мечей. Ограничения. Отключения, ограничения и так далее. Потому что мы не можем позволить себе полный объем с пожеватой с Сей электроэнергией. Экономные такие мальчики. Понятно. Хорошо. Вопрос второй. Какой там вопрос у нас? «Скильки будут треваты боевые идеи. Вот, обожаю вот эти подобные вопросы, когда у меня скильки. сколько. Вы же знаете, я в начале войны была одним из тех практиков, который говорил о том, что пока я не увижу видение, я не буду врать, я не буду говорить о том, когда закончатся боевые действия. Потому что есть очень много различных факторов, на что это вообще, на что влияет Точнее, которые влияют на окончание войны, понимаете? То есть, и тут дело не в моем предсказании или предсказании кого-либо, тут дело в том, что э, кому-то, видимо, это выгодно, да То есть кому-то, видимо, выгодно оттягивать, кому-то выгодно вообще было начинать. Понимаете? И кому-то выгодно не закончить. Хотя я думаю, сейчас все уже устали, сейчас все уже закончить хотят, потому что уже невозможно просто непонятно, как это сделать. Хорошо, давайте картам задамо питання. Моє най... найулюбленіше в кавичках, скільки ще будуть тривати бойові дії? Нехай мені покажуть хоч щось. Ответ супер, башня, да, Паш Кубков, тройка Пентаклей. То есть тут говорится о том, башня Паш пентаклей тройка кубков, о том, что придумываются какие-то новые стратегии, планы. Идет оттягивание, отговорки, то есть, да, никто не может как бы закончить никто не идет на переговоры, никто не хочет уступать и так далее. То есть тут карты показывают о том, что придумываются какие-то новые стратегии для того, чтобы продолжить. Не закончить, а продолжить. А когда я спрашиваю про окончание, карта дьявола и двойка мечей. То есть мне карты намекают на то, что они сами не знают. Понимаете, карта дьявола и двойка мечей. Двойка мечей. Человек не знает. Он не видит, куда он идет, он связан по рукам и ногам, он не видит, что он делает, он не знает, какой выход из ситуации. Понимаете? А покажите мне, пожалуйста, цифру окончания войны. Вот мне просто интересно, цифра нам какая-то выпадет сейчас или нет. Я все равно экстрасенс, да, я ведьма, я склоняюсь к своим видениям. Я склоняюсь, к... я жду от сил весточки о том, что скоро все закончится. Я жду этого. Но карты, покажите мне, пожалуйста, цифру окончания войны. Ирофант. Пятерка. Четверка пентаклей. Свет включился. Пятерка жезлов. Значит, так, пятерка, четверка, пятерка. Сейчас. Восьмерка и десятка. Много троєк, много п'ятерок повипадало. Ви поняли? Угу. Хорошо. А, як війна закінчиться для України? Три карти зараз кинемо. І як війна закінчиться для Росії? Тобто, да, які... як вона навіть не вплине, а чим? чим закінчиться війна для України, чим закінчиться війна для Росії? По три карты сейчас хорошо три карты вот украина у нас пятерка кубка в рыцарь мечей и верховная жрица восьмерка жезла влюбленная и семерка мечей для россии то что я вижу по трем картам касательно украины карта потери Пятерка кубков. А, Украина понесет много потерь. Понятное дело, что здесь даже прорисовка, обратите внимание, кладбище. Очень много потерь, пацанов, людей вообще, да, вот тут касательно мертвых. Я думаю, что здесь даже не про территории сейчас, тут касательно мертвых, очень много потерь людей. Карта Верховной жрицы, она означает, опять, опять-таки, Верховная жрица – это у нас мудрость, да? Это ведьма, это мудрость, это знание, это тайна. Давайте ее откроем. в данный период времени это все-таки карта тайны. Я, давайте так, для Украины трансформация 100% идет. Она, не, она началась с войны, она и закончится при окончании военных действий. Трансформация для Украины. Помудреем. Мы сделаем какие-то выводы. Мы поумнеем. Мы трансформируемся не только снаружи, а еще и тут. Это ясно. Но Верховная Жрица, она говорит о том, что вы даже не представляете себе, сколько потерь вы понесете по пятерке пентаклей, да, вот вообще тут и про финансы, тут и про людей, то есть по окончанию войны мы столько разгребать будем, столько будет всплывать всего, ребят, что мы охуеем, понимаете? Не очень воодушевляющие карты, но зато правда. Касательно России. Восьмерка жезлов, она про динамику про скорость да а россия осознает то что не все бывает так как хотят они и здесь все-таки касательно смотрите касательно выбора и касательно территорий я думаю что территории они потеряют я сейчас не говорю о том что территория в украине отойдет или что-то еще конкретно касательно оккупированных территорий я более чем уверена что допустим запорожская херсонская они вернутся домой не из первых вот тут касательно выбора то есть россии придется что-то выбирать и от чего-то отказываться карты намекают на то что действительно не все и сразу они заигрались по семерке мечей вот такой у нас интересный ответ хорошо ну так а все-таки смотрите понятно что не показала победу да потому что карты склоняют к тому что победа не будет ни у кого все-таки в более победоносном вот ключе у кого больше шансов. То есть давайте так: как война должна закончиться, как карты видят? Подписание мирных соглашений или чья-то сторона победит. Ну, как ни крути, все равно видите ту жезлов про бумаги. Подписание мирных соглашений и так далее. То есть, я так понимаю, что не победит ни та сторона, ни вторая, правильно? Или все-таки покажите, пожалуйста, по картам, кто в более победоносном режиме находиться будет? В статусе статусе точнее, Украина, Россия. Как ни крути, Украина туз пентаклей. А Россия отшельник падает. То есть Россия останется при своих интересах наедине сама с собой. Украина туз пентаклей. То есть туз пентаклей всегда про защиту. Про... Вот я склоняюсь к... к Украине. А почему так? Сейчас. Россия. А, я понимаю. Смотрите, почему так? Потому что наконец-то за столько времени, за столько лет, столетий и так далее, Украина сможет а, утереть нос России и показать, показать всему миру свое место под солнцем. То есть мы этой войной борюм свое место под солнцем. солнцем. То есть мы показываем всем, что мы единая незалежная держава. Я разумею, про что тут идется. Очно вот, через цету Спентакли. Тобто, это наш статус. Что мы не пальцем деланы, извините, что мы страна независимая, мы независимое государство, независимо ни от кого. Мы хотим быть едины, мы хотим быть сами по себе, чтобы никто нас не трогал. А касательно России, почему карта отшельника, да, да все просто, потому что, во-первых, здесь все-таки потеря земли идет. Кстати, карта императрицы перевернута, императрица, вы помните, карта мамы, и часто в, часто в войне она падает на землю. Какое-то будет здесь какая-то потеря земель. Я думаю, что все-таки связано с Белгородом и так далее. Вот эти, которые про кордони, не мы заберем, а просто потому, что будут какие-то территории, типа как Крым. Понимаете? Карта отшельника это про оккупацию, кстати, часто. Я думаю, что они просто отсоединятся от той России и все. Вот и все. Россия вообще недовольна, получается, по окончанию войны, по окончанию всего. Хорошо. Так. Смотрите, касательно моих видений, я сразу скажу, мне сегодня снилась вода, снилось море. Я предполагаю, что и снились жертвы. Мне сегодня во снах приходили две женщины которые утонули. То есть я так понимаю, что в ближайшее время, в связи с тем, что много людей купаются и так далее, в частности в Одессе, потому что море снилось, очень аккуратно, потому что показывала две женщины, которых просто смыло в море. То есть я думаю, что будут в ближайшее время жертвы женщины. Две, которые погибнут от воды морской. Это Одесса. Даже сейчас не про Днепр говорю. Чи живый Путин? Смотрите. Давайте по карте посмотрим, конечно, сейчас, но чи живый справжний Путин? Я всегда склонялась к тому, что да. Мне бы уже показали, если бы его не было. Я склоняюсь к тому, что да, все равно, как ни крути. Не знаю, зачем практики говорят о том, что его нету. Я понимаю, что у каждого человека есть, ну, который при власти находится, какие-то двойники и так далее, но если бы он был бы мертв, показали бы сейчас карты, там, не знаю, отшельник, четверка мечей, карта, да, вот, вот, вот дуэт покойника, просто три карты. Отшельник, четверка мечей. Смерть бы тут нету. Нету, ребят. Я думаю, что когда он будет умирать, мне это покажет уведение только так, аж быстро. Я думаю, что просто у человека настолько много власти, что он со временем, с годами уже м -м -м, потерял, знаешь, знаете, потерял этот вкус жизни. То есть он ничего не чувствует. Он бесчувственный, он бездушный. Вот поэтому происходит то, что происходит сейчас. Ча все оккупованные территории повернутся. Девица, Что до оккупованных территорий, я... Повністю впевнена в тому, що Запорізька область, Херсонська повернеться додому одно, одні з перших. Це перша. Харківська, звісно, там, де зараз є проблеми, там, де зараз є е, наступи і так далі, це все зміниться, воно все призупиниться. Харківська повернеться. Що в нас там ще окуповане? Я вже не пам'ятаю, блін. Щодо Донецької, Луганської, у мене зараз дуже велике питання є через те, що. Вот если по ощущениям по моим брать, там какой-то стоп. Понимаете? Вот какой-то стоп. И касательно Крыма тоже у меня очень большой стоп. Херсонская, Запорожская, прям чую, что вернется. Про все остальное я буду немножко позже разговаривать, потому что такое чувство, что это все надолго застряло и зависло, знаете. все окупованные территории, повернуться назад в Украину. Тут карты просто тоже намекают на то, что нам придется выбирать. Карта влюбленных, понимаете? То есть мы ограничены очень сильно. Десятка жезлов. С очень большой натяжкой будет очень тяжело. Территории возвращать. Это будет по чуть-чуть дозировано. Видите, тут еще весы нарисованы на карте. Будем выбирать. Еще раз говорю, Запорожская, Херсонская. Первое очередное, что мы вернем. А в итоге все вернутся. Пятерка Пентаклей падает. И шестерка мечей движения. Пятерка жезлов. Очень проблематично движение там. Очень проблематично деоккупировать. Я предполагаю, что про Донецкую, про Луганскую и про Крым. То есть, пока деоккупации я не вижу сейчас. Касательно Херсонской и Запорожской я очень жду. Но карты же могут иметь свойство меняться, правильно. И очень жду все-таки видений о том, что это скоро вернется домой. Очень жду видений. Пока какой-то такой, знаете, режим М -м, ожидания, стопа. Не знаю, как объяснить. Ничего не двигается. Туда-сюда, будто на одном месте топчемся. А... будет вина заморожена, да? Люди пытаются. Давайте так, все-таки. Окончание войны какое? Заморозка. Или вот действительно конец. По одной карте сейчас скинем, давайте. И будем подкидывать. На сегодняшний день война. Как закончится? Заморозка или... То, что подписание мирных договоров, типа бумаги падали, это понятно все. Потому что любая война заканчивается подписанием каких-то бумаг. А вообще заморозка или окончание все-таки войны, раз она всегда. итог. Смотрите, по картам показано то, что много переговоров, разговоров про заморозку, карта Луны, да, десятка пентаклей. Это все обсуждают, это все обсуждают в закрытых кругах. К этому склоняли, скорее всего, нас и склоняют дальше. Карта правосудия падает. Но двойка мечей. То есть никто не понимает, подписав заморозку, что будет дальше. Двойка мечей, да, они не понимают, чем, что будет дальше, чего ждать от России. Вот, поэтому сейчас карты все-таки склоняются к тому, что в конечном итоге будет окончание. Двойка кубков, да, то есть какие-то разговоры, переговоры, договоры, договорники и так далее. Четверка пентаклей, это очень хорошо, потому что карта собственности. То есть Украина в любом случае будет настаивать на своих каких-то то есть у нас будут свои условия, да? Четверка пентаклей, карта собственности, вот. И в конечном итоге карта мира падает. Видите здесь, типа как окончание войны. Я очень надеюсь на это, правда? Будем смотреть, будем ждать. Никаких заморозок быть не должно, потому что вы понимаете, каждый из вас чем закончится заморозка. Вот. Всех люблю, всех целую. Будем чаще видеться, я очень надеюсь. Простите, не было ни связи, ни света, ни я не было. Пишите свои вопросы, что вас интересует. Пишите города, которые будем смотреть. Я выберу города и сделаем просмотр по городам. Вторую часть, как я и обещала. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Распространяйте видео. Я вас люблю. Все будет доброе.